Добрый день, я рад приветствовать всех на сегодняшней нашей пресс-конференции. И с учетом нашего формата это уже больше круглый стол, так как мы соединились с таким кругом. Проблема рака, проблема онкологических заболеваний достаточно серьезная. Причина смерти, как причина смерти, онкологические заболевания стоят на втором месте в мире и занимают порядка 13%. Ежегодно от этого заболевания в мире умирает более 7 миллионов людей. При этом, если такая тенденция останется, за последующие 10 лет во всем мире умрет более 80 миллионов людей, достаточно внушительная цифра. Всемирная организация здравоохранения проголосила такую цель, достаточно серьезную, глобальную, чтобы сократить смертность от хронических заболеваний на 2% в год, к коими относится онкологическая заболеваемость. И это сделать за период до 2015 года, что позволит предупредить более 8 миллионов смертей в год. Касательно ситуации по онкозаболеваемости в Украине, по данным Национального канцерегистра, у нас в 2012 году состоит более 1 миллиона людей на диспансерном учете. Показатели заболеваемости, к сожалению, у нас с каждым годом возрастают. Но здесь это связано как и с ухудшающимися факторами риска воздействия на человека, для развития данного заболевания, так и улучшающейся диагностикой данного заболевания. У нас улучшается, вернее, есть положительная тенденция к улучшению показателей выявляемости рака в запущенных стадиях, 3-4 стадия. И за последние несколько лет он у нас снизился на 0,3%. Также отмечается снижение показателей летальности до года. Это когда пациент в данном году, у, данного пациента выявили онкологическое заболевание, и в этом же году он погибает. Данный показатель тоже имеет тенденцию к улучшению, что говорит о серьезности наших намерений улучшить ситуацию с онкологической заболеваемостью в нашей стране в частности. Я хочу сказать о небольшой части проблемы онкологии именно о проблеме заболевания онкогематологическими заболеваниями, а именно лимфопролиферативными, так называемыми лимфомами. В чем особенность этих болезней? Они по сравнению со всем спектром онкопатологии достаточно редкие. В Украине около 27 тысяч больных лимфопролиферативными заболеваниями. Но что о них можно сказать? Это патология во многом зачастую пациентов молодого возраста, это э, молодые мальчики, девочки, э, люди трудоспособного возраста и особенность таких заболеваний лимфопролиф... лимфопролиферативных состоит в том, что если вовремя заболевание диагностировать на ранних стадиях, провести необходимое лечение, то при ряде при некоторых нозологических единицах возможно выздоровление в 95% случаях. Это вопрос диагностики, это вопрос нашей общей культуры и обращаемости к врачам. Молодые девочки 20 лет, нащупав у себя на шее опухоль, не идут к врачу. Они отращивают волосы для того, чтобы опухоль не была видна. К сожалению, эта проблема культурная, не, медицинская, скорее всего. Проблема нашей психологии, проблема наших страхов. Мы боимся не того, что у нас происходит, мы боимся названия этого, мы боимся, что мы придем к врачу и нам скажут что-то плохое. А зачастую, вовремя выявив заболевание, можно просто вылечиться полностью. И лечение будет не очень тяжелым, и не очень длительным, и не очень дорогостоящим, и не, Намного проще. И, к сожалению, на поздних стадиях многих заболеваний такой возможности уже нет. В Украине же существуют все возможности для лечения лимфопроферативных заболеваний. Наши схемы лечения совершенно соответствуют мировым схемам лечения. Наши методы диагностики совершенно соответствуют тому, как диагностируются пациенты за рубежом. И зачастую пациенты, которые... Диагностированные и пролеченные в Украине едут куда-то дополнительно на консультации и слышат о том, что им было проведено совершенно правильное лечение и совершенно правильное обследование. Поэтому я еще раз говорю, что важна диагностика, важна культура, важно не бояться врача и не бояться того, что он скажет. Важно обращаться, лечиться и все будет, ну, должно быть хорошо.